Я тебе потом поиграю. Доставайте. А я вам помогу. Вот она свобода. Давайте я вот эту штуку тоже уберу. А внешне так, судя по тому, как она играется, она достаточно здоровая. Зачем вы пришли сюда? Со здоровым-то животным. Материализовались мы и вот смотрим, набираем мы вес. Обеспокоены тем, что у котика появляются признаки в животик ну животик это да мягко скажем так это как целый как сумка у кенгуру может это кенгуру у вас нет возможно нам его подбросили мы не знаем Ой, когда новая стерилизация две недели назад? Две недели назад была стерилизация, и после этого, до этого она была не худенькая, не худенькая да. и, и после сейчас этого набирает, после она сейчас до сих пор набирает вес. Но достаточно активная кошка, на самом деле удивительно, почему она набирает, продолжает набирать вес. Значит, смотрите, по ожирению, на сегодняшний день, вот если говорить про то про само тело. Здесь у нас все хорошо. У нас отложение сейчас только вот на животе. Если бы вот этот жир распределить по всему по всему телу, то было бы не так заметно. И, в принципе, это небольшое количество жира. Но раз она скапливается в одном месте, то это достаточно плохо, потому что она будет дальше оттягиваться, оттягиваться, оттягиваться. И это будет Но это будет ей мешать животные после стерилизации, какие бы они активные ни были, после стерилизации они становятся чуть-чуть менее активны. Для меня перекормленное животное – это больное животное. И человек, который перекармливает, закармливает, делает, чтобы животное стало толстым, это человеку не делает блага. Он делает животному дополнительные проблемы. Жирные животные начинают болеть. У них болит сердце, у них болят суставы, как и у людей. У них проблемы с пищеварением начинаются. У них неправильно работает поджелудочная железа. У них очень часто холециститы, Они э, становятся малоподвижные. Они умирают раньше, чем те животные, которые э, находятся в идеальной форме. Что нужно, чтобы животное все же не стало толстым? Ну, проще всего это э, кормить столько, давать еды, столько животным, сколько он может переварить, усвоить и реализовать. Соответственно, как проще это все сделать, а перевести на корм, который специально для а, тучных животных, которые в, своей, э, в, состав, в своем составе имеет вещества, которые сжигают жир и позволяют животным уменьшить вес. Ну а самым лучшим, конечно же, способом уменьшения вот этого лишнего э, веса у животных это является движение. Движение ⁇ это жизнь, как говорят великие. И а, чем больше вы будете играть с животным, тем больше он будет расходовать энергию, будет стройнее, ну и здоровее, конечно. Есть здесь два варианта наших с вами взаимоотношений. Вариант раз: вы не э, допускаете ее увеличения веса за счет корма, то есть будет ну, просто специальная корма для уменьшения веса, либо mm -hmm. специальные корма для стерилизованных животных. Yep. С другой стороны, попробуйте, ну, я думаю, это не будет проблема, как бы побольше гулять. Ну, все тогда, не болей. Моя Дмитрий Ваточ нам посоветовал а, обратить внимание на количество корма, которое мы даем, и а, на то, какой корм мы даем. То есть это должен быть корм специализированный для стерилизованных котов и кошек. Мы планируем в ближайшее время перейти на корм для стерилизованных котов, чтобы не допустить набора веса.